Ребят, всем привет! Отличные новости. Куремдек, вот здесь я прикреплю Каспи. Наконец-то пришел мой диплом специалиста по двигательной терапии, по методике Романа Петрушина. Весь процесс обучения проходил невероятно и был очень насыщенным, а мои домашние задания входили в число лучших. Наконец-то теперь двигательная терапия официально в Казахстане, и я готова, и мы применяем методику Романа Петрушина у себя в центре. Это был большой шаг вперед, и я рада, что у нас теперь есть двигательная терапия по методике Романа Петрушина, и мы очень ждем его обучения в Алмате. Спасибо всем большое. Приглашаем всех на консультацию к нам.